хочется от лица всех игроков, всей организации от БК Запорожья поздравить всех и каждого, всех болельщиков, всех жителей Запорожья. Поздравить с Новым годом, пожелать счастья, здоровья. И хочется, чтобы на наши игры ходило больше людей, чтобы на их лицах всегда были улыбки. И я надеюсь, что Новый год принесет только счастье, радость. И мы будем стараться приносить только больше счастья, только больше радости и привносить в жизни людей, в частности тех, кто приходит на наши матчи, только позитив.